Цена его 109 миллионов рублей. Возможность у вас здесь будет установить дровяной камин. Вот здесь и вот здесь. Вы понимаете? Рассветы, закаты. Я хочу здесь жить. Пу-пу-пиду. Хотели бы вы жить в личной резиденции с максимальной приватностью, без соседей, с возможностью греться у камина и прогуливаться по набережной Москва-реки, но при этом иметь в шаговой доступности 2 метро, а на автомобиле добираться до 3-го транспортного кольца всего за 20 минут? Хотели? Я нашла для вас такое предложение. Мы его обязательно сейчас посмотрим. Это потрясающий пентхаус в жилом комплексе Алия, и занимает он целый этаж. И это единственное предложение на весь район. Кстати, немного о районе. Покров Стрешнева носит статус элитно-интеллигентного. Здесь есть все для жизни и работы. 9 парков, 3 километра набережной, торговые центры, рестораны, поликлиники, детские сады и школы с программой от ведущего вуза страны. И крупнейший бизнес-кластер, а также спортивный комплекс Чкалов-Арена, дворец спорта и теннисный центр. Дом, в котором располагается наш эксклюзивный пентхаус, уже построен и идет заселение. Всего застройка планируется на 65 гектаров, из которых половина будет отдана под благоустройство. Ну, чтобы вы нагляднее могли представить, это примерно территория, как 2,5 парка Зарядье. Представили? Здесь есть приватные дворы со всем необходимым для прогулок, детских игр и отдыха. Облик жилого комплекса Алия элегантно сдержанный. Его авторы-проектировщики – архитекторы, подарившие миру небоскреб Бурдж-Халифа и Всемирный торговый центр в Нью-Йорке. Впечатляет, правда же? Мы с вами поднялись на лифте прямо из подземного паркинга на самый верхний, 25 этаж. И вот я вам скажу, что дверью здесь ошибиться совершенно невозможно, потому что на весь этаж у нас всего одна единственная квартира. Ну, вернее, правильнее говорить, пентхаус. Он у нас 209 квадратных метров с собственной террасой. Сейчас мы в него попадем. Цена его на данный момент 109 миллионов рублей. Но за квадратный метр, давайте посчитаем, это примерно чуть больше 500 тысяч. За квадратный метр это на пентхаус в Москве, в сданном доме у метро. Неплохо. Пентхаус продается без отделки и имеет свободную планировку. И я понимаю, что сейчас сложно представить, да и понять, где по плану здесь располагается кухня, гостиная, спальни и санузлы. Сейчас я вам все расскажу и покажу. Первое, что мы видим и можем оценить с вами, это количество окон. Их здесь 11, включая угловые. Выходят на все 4 стороны света. Окна панорамные, высотой 3,40. 3,40! Окна! У меня от пола до потолка меньше высота, а тут только окна. Кстати, высота потолка 4,40. Для того, чтобы получить больше информации об объектах недвижимости Москвы, переходите по ссылке под видео и оставляйте ваши контакты. Мы с вами обязательно свяжемся и поможем подобрать недвижимость под ваш бюджет. Сейчас многим нравится создавать общее пространство кухни, гостиной. И вот наш пентхаус не исключение. Примерно 60 квадратов отдано в этом помещении под кухню-гостиную. Вот эти 4 окна, 1, 2, угловое 3, 4 с балконом, это как раз кухня-гостиная. И уникальнейшая возможность у вас здесь будет установить дровяной камин и создать атмосферу загородного дома.
Это еще не все. Смотрите, у вас здесь будет выход на собственную террасу. Под нее отдано примерно 10 квадратных метров. Она закрытая. И вот это хорошо, вы не будете зависеть ни от капризов погоды, ни от времени года. Зато с легкостью здесь я бы, например, разместила зимний сад, поставила бы кресло-качалку и устраивала бы зону релакса и отдыха после рабочего дня. Как вам идейка? Приватная зона у нас разместилась в другой части квартиры. Давайте посмотрим, как это будет выглядеть. Вот мы из кухни-гостиной с вами вышли, вернулись обратно в холл. Входная дверь у нас за спиной. С этой стороны будет размещаться гостевой санузел. Дальше мы проходим с вами по коридору, он не широкий. Справа у нас с вами будет размещаться еще один санузел, он уже общий для всех членов семьи. По левую руку, по плану комната. Она небольшая по меркам нашего пентхауса, примерно 23-24 квадратных метра, но зато с собственной небольшой гардеробной зоной. И вот здесь уже вы можете сделать как спальню, так и комнату для гостей, ну или, например, кабинет, если у вас есть такая необходимость. А почему нет? А вот здесь, вот здесь, вот здесь и вот здесь начинается ваша личная территория. 2 мастер-спальни. Вот эта зона одной мастер-спальни, 38 квадратных метров, со своей гардеробной, со своим санузлом, в котором есть панорамное окно. И вторая мастер-спальня, чуть-чуть поменьше, 34,5 квадратов, точно так же свой санузел и своя гардеробная. И что сделали проектировщики? Они разбили на 2 разных стороны света. Вот эта мастер-спальня выходит у нас на юго-восток, а вот та на северо-запад. Вы понимаете? Рассветы, закаты. И то будет здесь прекрасным. Блин, я хочу. Я уже представила, как роскошный пентхаус обретает свой стиль после ремонта. И как я сижу у камина, в котором трещит огонь, или развожу экзотические орхидеи в зимнем саду с видом на 2 реки. Ну, кстати, дизайнер с бригадой у меня есть. Осталось найти 109 с небольшим миллионов. И я знаю, как получить скидку и отличные условия по ипотеке. Ну а вы обратите внимание на экран, там появились ссылки на другие презентации. Кликайте и приятного просмотра!